давайте мсье сегодня не говорить о грустном. По паспорту свободны, дадим же волю чувства. Метели, листопады оставим где-то в прошлом. Сегодня день, что надо, и он еще не прожит. Коньяк или мартини, какую выбрать рюмку? Хоть козыри и вини, у нас свои задумки. I Love Paris играет заезжий джаз-оркестр. Мсье, эту вещь мы знаем, как чая вкус тетестр. Тогда на Монпарнасе мы встретились случайно. И было время счастья, и были дни отчаяния. Мы не были свободны, но не роняли чести. Хороший день сегодня. Все это правда есть. Каналом Амстердама нас несет веселый катер, разноцветные панамы, прямо меж домов фарватер. И часы на старой башне, что под самой колокольней, пробежавший день вчерашний, днем сегодняшним довольны. Словно склеены фасады, узконосы, как ботинки, и ласкают наши взгляды амстердамские картинки. На диковинку глазеем пятиместный велотранспорт. На минуту онемеем перед чудом как-то разом. На волнах, качаясь плавно, старый парусник из сказки выплывает, будто пава, весь резной и в ярких красках. Мы по городу побродим, не жалея новых шузов, словно мы голландцы вроде. А вообще, ну чем мы хуже? Но в кафе за круглым столиком загрустим все почему-то. Городов на свете столько, ах, проснуться бы здесь утром. Не мимозы, слезы снега по весне. И запуталась. Какой сегодня год? Может, голубь прочертил по синеве? Может, это был сверхновый самолет? Этой ночью я почти что не спала. Зачиталась снова Пруста до утра. За окном стоят, обнявшись, два ствола. Может, правда, успокоиться пора? Не бежать, не суетиться, не мечтать, стать такой, что по возрасту вполне. Пусть не ждет меня последняя черта. А мимозы подари мне по весне. Котомку взять, да странницей пойти по перелескам, маленьким селениям, вдыхая воздух чистый с наслаждением, людей встречая добрых на пути. Нелегок путь, в мозоли стерты ноги, три палки износились мне служа. Порой медленно, как старая боржа, я следую по избранной дороге. Все в прошлом, страхов липкий пот и обреченность дружеских предательств. Сегодня ни долгов, ни обязательств, и даже нет особенных забот. Простила всех. И тех, кто недостоин, и тех, кто незаслуженно хулил, и жизнь мою тем самым умолил, чей кодекс чести иначе устроен. Иду неспешно, с сердцем облегченным, забыв тысячелетие, месяц, год. И спивший горечь выпавших невзгод, оттенки различаю даже в черном.